Доброго ранку, вітаю вас, шановні, у нашій студії. Як завжди, у цій порі ми знайомимо вас з цікавими та відомими людьми. І сьогодні у нас в гостях молода, яскрава та енергійна вокалістка гурту Лало Проджект Ксенія Зотова. Доброго ранку, Ксенія. Доброго. Чому Лало Проджект? Чому ви так себе називаєте? Названня пішло давно. як ти знаєш, історично зложилось мой босс, наш продюсер Петр Шестника, в своєму роботу працював діджеєм, угу. називав себе діджеєм Лало. Потім здав проект, назвав Лало проект і прилепив модне слово продже як продовження його діяльність. Да, да, да. mm. А як кому належить ідея об'єднатися? Яким чином ви знайомилися? Яким чином ви прийшли до цього гуру? це взагалі вообще все, весь проект це заслуга одного чоловіка. Петр Владимирович Шерстніков і продюсер, музику пише, как бы, тексти іноді Тобто То есть он у нас все наш нас гуру, наша муза. А мене, я как-то ми виграли просто фестиваль, Uh -huh. Мне привели на студию, хочешь посмотреть настоящую студию, звукозаписи? Я говорю, хочу. Я пришла, и вылетает мой уже будущий шеф, говорит, мне нужна девочка срочно, вокалистка. Ну, я спела, и как бы меня сразу ввели в красный все кружочек. А, ну, там как бы хоть что-то, знаешь, <свят> чтобы просто послушать, как ты поешь. И все, как-то мы сразу так нашлись. Я не знаю, что это судьба Які или Какие у вас как видосы в гурте? Это шеф, это подлогли, или это друзья? Ну, у нас, конечно, бывают начальники, подчиненные, когда я там могу покапризничать, или еще какие-то вопросы. А в основном теплая, потому что ну, очень творческая такая атмосфера, безбашенная даже где-то. То есть у нас все очень просто. С кого складается гурт и чем плануете вы его расширить? кількість килькость участников? Ну, у нас два человека. <св> Я голос и Петр Шерстников музыкант. Uh -huh. Но мы сейчас хотим немножко переформатироваться, ищем живых музыкантов. Это, скорее всего, будет два гитариста. Вот. Ну, пока это такое. Каким чином вы шукаете? Вы, может, в какие-то кастинги? Был кастинг, был кастинг кастинг проводился, но ну, а потом просто как бы через знакомых уже вот так воочию я увидела ребята, как бы они мне понравились, но ну, сейчас будем посмотреть. На какую музыку вы ориентуетесь сегодня? Ну, И в... были у вас какие-то изменения, перепрошу? например, від початку и как у вас дали реформирование? Были, были. Сначала был вообще какой-то неформатная музыка, ну это еще до меня в проекте, как бы что-то такое очень непонятное, очень своеобразное на очень ограниченный круг людей. А сейчас это в основном электроденс, но мы пробовали и поп, пробовали и транс, но ну, все-таки вернулись к электродэнсу, ориентируемся на молодежь, и поэтому как бы такая более музыка. Подразу которая... вас починалась починали приматы, запрошивала, на телебачение, на радио, или все-таки тернистый был ваш шлях? Не сразу, конечно, нет. И у нас, ну, просто сама музыка, у нас нет определенных форматных рамок, и поэтому бороться за радио или там за эфиры на телевидении, естественно, было сложно. Но потихонечку, потихонечку мы до этого как бы, пришли. Детки, берете идеи для написания новых песен, музыки? Музыкой, для створения клипы и ворочтирашить. Но мы много проводим времени в дороге и обычно мы просто едем и, э -э -э, и там поем себе пляшем и как бы потихонечку рожается такое, знаешь творческий какой-то порыв, приезжаем на студии и начинаем. Что, что вам ось конкретно додает силы, помогая творить, помогая спевать, помогая в находиться в этой постоянно напряженной атмосфере? Ну, я это очень сильно люблю, и когда я в работе, для меня это остальное для меня, знаешь, напряка. А так люди, которые в меня верят, это мои родители, ну, мои друзья, которые верят, и которые как бы меня не трогают, не там ругают, и это очень, очень сильно помогает. У вас есть Редактор крім. Співотства. Ну, я очень люблю животных и цветы, это мое такое. Можливо ваша наступная песня будет в <laughs> Может быть, я, кстати, не думаю, это хорошая идея, спасибо. Что бы вы порадовали молодым талановитым людям, которые прагнут спевать, прагнут показать себя всей стране? Что нужно делать? Каким чином идти для своей мети? Никогда не закрывайте в себя рамки формата, потому что то, что новое, интереснее по определению. И, в общем, стучитесь во все двери, обязательно вам откроет кто-то. Давайте поговорим важный. про фильм «Форсаж 5», и вызвал у всех такой резонанс. И, в принципе, саундтрек, до якого стали вы и ваша песня. яким чином Ну, это вот, кстати, про молодых, это туда же. Мы написали трек, это такая была взрывная эмоция. Как бы сначала музыка, потом слова, потом все это. Это был, ну, очень такой, очень душевный такой крик, порыв. Она очень интимная у нас получилась. Мы ее выложили в интернет, потому что мы стучались на радиостанции но говорили, не вы, формат. Вы да. писали эту песню не для фильма? Нет, нет, мы ее написали. Просто вот как трек, uh -huh. и мы, о, он такой крутой! Начали стучаться во все двери. И нам сказали: Нет, вы не в формат, мы вас ставить не будем. Мы ее просто выложили в интернет с надеждой на то, что хорошая музыка должна быть услышана и будет услышана. Она пролежала там где-то год. И потом ее взяли как в десятку неофициальных саундтреков к фильму. Uh -huh. И все, он просто взорвал сначала интернет, ну а потом уже радиостанции. Все это потихонечку-потихонечку. Вот мы у вас. То, доктор, у вас есть прихильника не только в Украине? Нет. И, к сожалению, наверное, может быть, ну, наверное, к сожалению, нас ценят больше как бы в других странах. В основном Россия. Ну вот ближнее зарубежье и Германия. Но в России, в России мы везде. В России знают и название проекта, и знают, как мы выглядим и все на Украине с этим сложнее. Каким чином вы будете популяризовать свою деятельность? Какие ваши ну, планы на, на, на месяц, на рик, может на 10 у вас уже Будем есть? ходить в гости к вам, вашим <laughs> коллегам, и как бы встречаться дальше, ну что-то да получится. Будем творить. Ксенія, знаєте, дуже хочеться в ранкові, в ранкові години прокидатися в гарному настрої і на позитиві. Я знаю, що ви трохи застужені, але все одно я хочу вас попросити, щоб ви заспівали нам хоча б невеличкий якийсь трек, ваш, невеличку вашу пісеньку. Можливо, це буде там приспів, наприклад, для наших телеглядачів. ви говорите про я його спою, ну... «Listen to me». looking at me i am thinking Ці оплески будуть з усієї України, від кожного нашого телеглядача. На жаль, на жаль, ефірний час у нас впливає. Слухайте, я так заслухалася, що вже заплутуюся. Тому я вас попрошу на останок побажання телеглядачам зранку. Ніколи не здавайтесь, і пускай у вас все виходить швидше, і в сердечі, завжди, світить сонечко. Я приєднуюсь до щирих ваших побажань. Вам, шановні телеглядачі, я нагадаю, що сьогодні у студії рано вранці була Оксенія Зотова, вокалістка гурту. То Лалопроджет. Я бажаю вам процвітання, успіхів і побільше вашої аудиторії, побільше ваших фанів. Хай ваша музика буде популярною, хай вона несе в серця кожного позитив і радість. Всього вам Розставила. хорошого. Спасибо. Ми, шановні, з вами рухаємось далі. На черзі у нас ще багато цікавих і нових рубрик, тому залишайтеся друзями рано вранці.